Здравствуйте, уважаемые телезрители! Это телеканал Орехово-Зуево и программа «Арсенал истории». Сегодня мы встречаемся опять с интересным гостем. Я надеюсь, вам будет интересно узнать, кто же такая Галина Храпова. Галина Храпова – актриса Народного театра. И сегодня она наш гость. 8 лет прошло с тех пор, как мы встречались с вами здесь, на телевидении Орехово-Зуево, в программе «Парк культуры». Но теперь уже нету этой программы, есть другая, «Арсенал истории». И сегодня Галина опять-таки во всеоружие расскажет нам о своей жизни, о том, чем она занимается. А занимается она любимым делом, это актерское ремесло, кстати, непростое ремесло. Вот вы согласны с тем, что актерское ремесло – это непростое ремесло? Конечно. Я так думаю, что многие со мной согласны. В чем его сложность? Ведь, собственно говоря, если человек любит свое дело, да, выходить на сцену, играть роли, что проще? Проще? Для меня-то, я не знаю, мне просто выходить на сцену. Но это же надо еще и текст выучить. Причем так выучить, чтобы знать, за кем ты идешь и кто за тобой идет. Надо последнее слово обязательно сказать. У меня был такой случай, когда я играла в «Самоубийце», и мне Женя Сосин говорит: главное, не забудь последнее слово. Хорошо, хоть это был не спектакль, людей не было, а просто сдача спектакля. Вот как назло, хоть весь текст ночью разбуди, расскажу, здесь именно последнее слово я забыла. Но Саша Устинов у нас такой подкованный артист, он сразу вошел в ситуацию. Но после этого я сказала: Жень, ты мне больше под руку ничего не говори, я все хорошо знаю. Больше у меня такого не было. Я предлагаю вспомнить, с чего начался ваш путь в театре. С чего начался? Я тогда работала в школе в 25-й. А там работала со мной Каретникова Лидия Дмитриевна. И у нас один учитель уходил на пенсию. И обычно, как это бывает в больших коллективах, там каждый кучкой, везде кучкуется, а этот просто подошел и говорит: я хочу сделать общее такое гуляние, все-таки это бывает один раз. Мы ему и сделали гуляние. А Лидия Дмитриевна посмотрела, после этого говорит: тебе надо обязательно к моему мужу в театр, Геннадию Александровичу. Вот как крестная моя получается. Так я и попала в театр сразу на роль в спектакле «Самоубийца». Ваши первые ощущения, когда вы вышли на сцену при полном зале, ведь спектакль «Самоубийца», он всегда пользовался огромным успехом, так? Да. Вот ваши ощущения, когда вы вышли, не на репетиции были, да, а в зал и на сцену, а в зале много зрителей. Что вы испытали? Дело в том, Володь, что когда я выхожу на сцену, я никого не вижу и никого не слышу, кроме за кем иду я и кто идет за мной, и присутствующий на сцене. Я не вижу. Это когда у меня всегда идет такое: сначала никакого волнения, а перед тем, как мой выход, я вся напрягаюсь, все. Я вышла, я свой текст сказала, я отыграла. И самое у меня любимое мгновение – это когда уже все, выходим на поклон. То есть спектакль прошел, все хорошо, и особенно если на ура, особенно как это проходил «Самоубийца», у нас вообще очень всегда хорошо он проходил. И другие спектакли тоже на ура были. Я это всегда... Поклон для меня это уже прям праздник, что это вышли, как праздник. Поклонились и ушли. Кто ваш учитель? Как вы можете охарактеризовать этого человека? И был ли такой, или вы учились у всех понемногу? У всех, наверное, понемногу. Это еще и в школе сценки ставили мы. Там в парке отдыха, в беседке. 2 старушки, 2 соседки. Днем весенним, днем погожим говорят о молодежи. Тогда я играла бабушку старенькую. Помню, на День милиции. И у меня очень много грамот еще у мамы остались. В общем-то, у всех. В основном у меня тут... один человек спросил, кто для меня кумир.
среди вот актеров. А я так подумала, Володь, а у меня нет кумира, но у меня столько вот актеров, которых я люблю, артистов, которые мне нравятся. Но в основном, наверное, комедийные. Это как Вицин, Моргунов, Никулин. Это вот, наверное, все их любят. И любили, и любят, наверное, и будут любить. А среди современников это Сережа, Саша Белый. Или Безруков, Сережа Безруков, который недавно к нам приезжал. И когда я его вот около гримерок увидела, Володь, я говорю, ну надо же, Сережа Безруков. Ну он такой худенький, мне его сразу захотелось накормить. Вы рассказывали, что в вашей жизни очень было много запоминающихся встреч с людьми, ну, с которыми было просто интересно. В театральном мире, конечно же. Мне очень дорога, конечно, встреча вот с Клементиной Ивановной. Это у нас народная артистка МХАТа, которым руководит Доронина. К нам она всегда приезжала в основном на премьеры. И когда у нас была премьера «Ревизора», я там играла Маланью. Ну, я везде кухарка, Маланья, такая вот, шла я тут по улице, вот типа того. Вот, у меня роль была без слов, но, как мне сказал Геннадий Александрович, я больше всех появлялась на сцене. И потом уже, когда по окончании спектакля ко мне подошла Клементина Ивановна и говорит, вот среди всех там очень много играло народу, среди всех она меня выделила. Не знаю, чем вот, ну, видимо, она же все-таки народная артистка, не просто так скажет, но для меня вот эти вот ее слова, для меня вот это вот ее, то, что она оценила меня, мне это, конечно, очень даже дорого, и я до сих пор это помню. И она мне говорит, мне очень хочется с тобой сфотографироваться. Ну, естественно, как же откажешь такому человеку? К сожалению, она уже от нас ушла, ее уже нету. Ну, а Сухоруков, ну, это, ну, как же с ним не... Я его пригласила, я говорю, у меня скоро будет юбилей. Я говорю, ты ко мне приедешь на юбилей? Ну, а когда? Я говорю, да, лет, наверное, через 5, что ли. Он говорит, конечно, приеду, хотя не знаю. Но у меня, в принципе, уже подошло время. На следующий год у меня будет юбилей. Я так думаю, мы, наверное, что-нибудь сотворим, попробуем. Спектакль какой-то будет? Вот я бенефис, еще, пока еще ничего не могу сказать конкретно. Ну, есть у меня кое-что в голове такое задуманное. Вот. Ну, надеюсь, и ты будешь присутствовать. Конечно же. Вот. Ну, посмотрим, все это только еще в будущем. Театр, работа, личная жизнь, как складывается у Галины Храповой? Ну, Галина Храповой, я так думаю, сейчас, в данный момент, ну, от театра я именно только этот год, я его не бросила, как это подумали некоторые. И даже когда я вот недавно у нас проходил дамский портной, вышла на сцену, у меня одна подруга заплакала, увидев меня на сцене. Немножко меня подкачало здоровье, но с этим уже все, слава тебе, Господи. Вот. Ну, здесь работаю, в принципе, живу здесь. Вот, тоже это очень даже... интересная работа. Я даже не думала, что работать кассиром это настолько интересно. Вот один только случай маленький расскажу. У нас, значит, премьера «Женитьба Бальзаминова». Это уже, наверное, ну все знают, и школа, и все. И приходит такая вся девушка такая вот. Мне, пожалуйста, билет на «Женитьбу Бальзакова». Ну вот, ну что здесь можно сказать? Я говорю, вы знаете, у нас нет такого спектакля. Ну как же, я же смотрел на афиш. Ну подойдите, девушка, посмотрите. Вообще-то у нас «Женитьба Бальзаминова». Ну, молодой человек подходит, там кто-то у вас женится, меня попросили взять билетик. Ну, ради бога, давайте возьмете. Можно записывать, в принципе. Даже не такое. можно, а я думаю, что даже нужно. Там столько таких вот приколов порой, вот что даже и анекдотов не нужно. Это вот как вот живые анекдоты, вот с бабушками особенно, вот бывает такие анекдоты. Итак, что в личной жизни у Галины Храповой? В личной жизни у меня поменялось. В общем, у меня появился самый любимый на свете мужчина, самый ласковый,
самый красивый, и который мне обязательно отдает взаимностью, отвечает мне, которому всего-то 2 месяца, и для меня это такое счастье, когда он улыбается, когда я с ним разговариваю. Ему хочется что-то ответить, но он еще не может, он еще только маленький. И вот эта кроха, Володь, это для меня такое счастье просто неописуемое, когда этот маленький человечек не улыбается. Как зовут маленького человечка? Маленького человечка зовут Кирюша, Кирилл Алексеевич Поленков. У меня дочка младшая вышла замуж, у меня очень замечательный зять Алексей Поленков. Вот, и я их так всех люблю, но, конечно, больше всех это своего внука Кирюшу. Такой он необычайно красивенький. Вот, наконец-то я стала бабушкой. Вы рады этому событию? Потому что вот многие женщины даже скрывают то, что у них есть внуки, потому что не хотят быть бабушками. Вот как вы к этому относитесь? Ой, я не знаю, вот в моей округе нет таких женщин. Вот, то есть вы с гордостью носите имя бабушки сейчас? Да сколько же можно в девочках ходить? Ведь нет, я горжусь, что я стала бабушкой. И дело еще в том, что у меня 3 дочери, и я так ждала внука, вы не представляете. Я спала и видела. Мне Бог не дал сына, это все осталось в моих мечтах. Потому что рано из жизни ушел муж, и больше мне, Бог не дал мне сына. Зато у меня Бог дал внука. И такого хорошенького просто не представляете. Вот актерство, вот у вас актерство, оно проявляется во всем, наверное, и дома в том числе, да? Да везде. Везде. И даже то, что сейчас вот я хочу затронуть, какую тему? Сейчас на телевидении очень много таких, различных шоу. Шоу это и час суда, там, скажем, и окна вот Нагиева были. Вы там тоже участвовали. Да. Ведь не просто так, ведь вам просто хотелось как-то засветиться с точки зрения актрисы. Нет, в тот момент первый раз я попала на телевидение, это с Дмитрием Нагиевым в программе «Окна». Но это было не от того, что я хотела засветиться, а просто хороший знакомый мне дал приглашение, говорит, иди, у тебя получится, там столько интересного. Вот. И вот когда я первый раз туда приехала, это был Дом кино Комиссарова. Вот. И там, вот представляешь, это вот мы сидим там, беседуем, все, а там улей, там просто улей. Там больше не о чем вообще думать. Там сидит кучка, бу-бу-бу-бу-бу-бу, там сидит кучка. И это настолько все интересно, на всех глядеть, на все. И вот эти вот съемки сами тоже вот интересные. Даже взять то, что вот мы выходим на сцену, нас здесь слышит весь зал. А там Дмитрий Нагиев предупреждает. Вот сейчас реклама, сейчас ваш выход. Все, готовьтесь. Вся стоишь, все, я готова выходить. И вдруг к тебе кто-то сзади лезет под кофточку. Но это вот просто реакция такая может сработать. Оказывается, это просто вешают микрофон. Вот даже взять это. Потом после этого уже там ведь создается своя база данных. Вот, как вы согласны, например, сниматься? Согласны ли вы с обнаженной грудью? Я говорю, нет, грудь должна быть. Нет, я еще к этому не готова. И все в таком виде. Какой размер обуви, какой размер одежды, в общем, все вот так, вся база данных. После этого у меня звонок. Меня пригласили сняться с Павлом Астаховым в «Часть суда». Вот. Но там уже в другом месте снимались, и единственное, что предупредили, как вы будете выходить на съемку, значит, на Астахова не глядите. Я говорю, что это вдруг? Он у нас очень красивый мужчина, и некоторые женщины просто теряются, когда его видят. Я говорю, во-первых, я выйду без очков, я его половину не увижу. А во-вторых, я и больше красавцев видела. Так что нет, это уже не по мне. Так что не растеряюсь я, видя Павла Астахова. Для меня это почему было очень легко? Потому что если здесь мы заучиваем вот дословно каждое слово, причем не только свой текст, но и за кем ты идешь его текст, и кто за тобой, чтобы не забыть последние слова, то там нет, там дается текст,
ты его прочитала, и главное вникнуть в суть. Все. И там спор, если это спор, значит спор. Если там что-то где-то что-то доказывать, значит ты должна что-то доказывать. Вот все в таком вот роде. Единственное, что там, когда час суда этот прошел, значит там еще идет как бы интервью тоже. И мне режиссер говорит, мы не подготовили это интервью. Я говорю, ну ладно, сейчас сообразим. Там речь шла о собаке, которую у меня соседка, ну, можно сказать, забила. Вот. А выиграла этот суд я. Павел Астахов полностью был на моей стороне. И пока я это все у нас проходило, я тут же уже в голове сочинила это интервью. И в конце говорит, ой, как мы будем, вот это отдельно снимается, как же мы вот это вот все вставим. Не волнуйтесь, сейчас все вставим. А у меня на тот момент только умерла собака Чапа. А я сочинил такое, что я очень рада, что этот суд выиграла именно я, что эти деньги я пущу на памятник, который поставлю именно во дворе своего дома. И мне... И когда у меня дети посмотрели, и старшая дочь Валя мне говорит, мама, ведь бабушки-то могут не понять, они подумают, что ты Чапе собралась ставить памятник. В общем, вот в каждом, вот от каждого этого что-то вот получается. После этого мне был звонок «Судебной страсти», появилась новая передача, и мне задали вопрос, а вы хотели бы сняться? Я говорю, не то, что хотела, я очень даже хотела. Пригласили, поехала. Там уже совсем другое было. Там со стриптизером. Якобы, как бы я бы попала в стриптиз-бар и проиграла там все деньги, всовывая им в трусы, а меня поправляют в стринги. Да какие стринги, трусы, 2 веревочки. И там такой сюжет, что мне говорят, ну правильно, вы молодой, красивый, такое тело красивое, перед вами танцует. Как тут не потратить деньги? А я говорю, конечно. Я говорю, ой, 11 лет без мужа. И это у меня пустили в рекламу. 3-й год подряд у меня крутят эту рекламу и эту передачу. И все, кому и надо, и не надо, и кто хотел, и не хотел, все уже видели эту передачу. Хотя уже прошло уже вот 3 года. В общем-то. И многие встречаются, вот мужчин, даже которых я, ну просто вот, здрасте, предлагали помочь. Все-таки 11 лет без мужа. Вообще, как чувствуется время сейчас у актеров в данном случае? Мне кажется, жизнь настолько насыщенная, что время летит просто незаметно. Вот вы чувствуете ощущение времени? Да, ну, конечно, оно и не только актерское, оно и годы свои же тоже берут. Что начинали-то мы, вот я начинала 18 лет назад, там уже и годы были другие. Сейчас уже бабушки все-таки стало, и многие у нас уже бабушки. Конечно, и год свои берут, и тяжелее все равно, и учить ведь это тоже заучивать. Но вот мы не сдаемся, я тоже не сдамся. Сколько вот на вашем счету спектаклей, вот если посчитать? Ой, я не считала, я не готовилась. Ну, там одних водевилей, наверное. Ой, это и сказки у меня были. Вот по сказке даже меня вот девочка одна узнала. Я, по-моему, тебе уже рассказывала. Когда прошла сказка «Горе бояться, счастья не видать», я играла Анфиску, дочку царскую. Такая вся, вот Ларчик, хочу, такая вся была. И вот я работала в школе завхозом. Мне нужны были стулья. Я сажусь... Тогда это 5-ка автобус, еду на Парковскую в мебельный магазин, которого уже сейчас нету. Сзади сижу на заднем сиденье, такая вот Анфиска расположилась, а с респиратора, еще тогда респиратор хорошо у нас работал, завод, много народу сзади собралось, и маленькая девочка, вот где кондуктор туда, мама, Анфиска из театра. Ну, вы не представляете, Анфиска сидит такая на заднем сиденье. Ой, ну, это, конечно, мне вот это вот, я готова была сквозь автобус провалиться, Анфиска из театра.
Вот от чего вы получаете удовольствие? От игры на сцене или от того, что вас узнали, скажем, на улице, в автобусе, в Нет, магазине? нет. В автобусе я не хотел, чтобы меня узнавали, тем более Анфиской называли. Или после Кошкиного дома, а я там играла свинью. Тоже узнавали дети все равно во мне свинью. Вот. Мое удовольствие – это выучить текст, вот сидеть вот именно дома бубните, чтобы вот меня не трогали. Или вот идешь по улице, пока никто не видит, идешь себе, вот заучиваешь уже, представляешь вот эту сцену, как выйти, как туда встать, как здесь расположиться. Вот это удовольствие сцена. А актрисы, актеры, они играют на сцене, но любят свое дело. А как они отдыхают? Вот как вы отдыхаете? Да, сейчас... Или не отдыхаете вообще? То есть вот когда у вас последний раз был отпуск, скажем так? У меня и сейчас отпуск, но я не хочу отдыхать. Я просто не могу никуда поехать, просто по состоянию здоровья. Я решила этот год отдохнуть, никуда не ехать. Ну а раз не ехать, нужно помочь просто театру. Я решила поработать вот здесь. Вот. А так бы я была бы в отпуске. Но отдыхать, уж если я начинаю отдыхать, мы всегда очень круто отдыхаем. У меня все подруги и все, как говорится, 11 лет без мужа. Вот. Мы очень весело отдыхаем. И в лес, и когда и можем и в ресторанчик сходить. А когда просто дома собраться, петь под караоке, послушать хорошую музыку. Например, вот сейчас «Майдан. Вечная любовь». Песня бесподобная с фильма «Анжелика». Вы любите готовить? Люблю. Дома? Любимое ваше блюдо какое? Любимое это манты. Люблю. Люблю очень из картофеля что-нибудь там или пирожки. Вот хотя это мне вредно. И не нужно бы, я сама как мне некоторые говорят, сдобная булочка. У вас очень много историй за вот вашу жизнь, потому что можно слушать, как вы снимались вот в окнах, и как вы на репетициях и в встрече с различными интересными людьми. А вот какую-нибудь еще одну историю для наших телезрителей, поскольку наша программа «Арсенал историй», соответственно, хотелось бы услышать еще что-то. Нас пригласили в Подольск со спектаклем «Самоубийца». Дорога, конечно, дальняя. И у нас едут много народу, автобус большой лязовский. Вот, значит, на задней площадке автобуса у нас стоит гроб, который играет в «Самоубийце», присутствует венки. В гробу лежат у нас костюмы. Ну, все это компактно, чтобы вместилось в автобус. Вот. И на трассе у нас взрывается колесо. А тогда еще прохладненько еще довольно-таки было. Ну а что делать? Запаска-то лежит как раз именно там. Мы вытаскиваем стол. На стол ставят гроб, в котором костюм накрытый, значит. Вот, венки, ну, в общем, весь реквизит. Мы знаем, что это наш реквизит, правильно? А то, что прохладненько, у нас играет и гармонь, потому что у нас «Самоубийца» Бамонт, если ты помнишь. Вот. Мы, значит, под эту гармонию, чтобы разогреться, чтобы нам не замерзнуть. Но это трасса. Мы же не подумали о трассе, но вот представь, люди едут и видят, стоит большой автобус, стоит стол, на столе гроб, венки. И множество народу танцует под гармонь. Это, конечно, кощунственно. Но, почему кощунственно? Зато это весело. Но это для нас весело, а народ это может просто не понять. Это вот из театральной жизни. А вот из личной жизни, это тоже небольшой такой, да, еще по времени мы выходим, да. Это у меня такой, муж еще у меня был жив. К нему приехал друг из Ликино-Дулева. А у меня находилась подруга с 4-го этажа. Я живу на 3-м, а она у меня на 4-м. Моя кума. Ну, мы сидели там, а этот друг немножко вот рюмку вторую, а так как он после работы захмелел, ему плохо просто. Ну, я говорю ей: Свет, ты отведи его, пусть он немножко полежит, дом никого все равно нету. Она отводит этого Михаила к себе домой. Ну и приходит, и мы сидим дальше, пьем чай.
вдруг врывается ее муж. И получается такая история. Ее муж Сергей, идет с работы, заходит в свою квартиру, а у него в постели лежит мужик. Первое его слово: «Где топор?» И он к нам приходит и говорит, у моего мужа спрашивает: «Миш, у тебя есть топор?» А мы: «Зачем?» Вот так и так. Захожу в дом, а там мужик. А потом нам рассказывает этот друг. Лежу в постели. Открывается дверь. Ну, я думала, может, Мишка зашел, то есть мой муж. Или Светка пришла посмотреть. А, говорит, смотрю, совсем незнакомый мужик. И первые, говорит, его слова: «Где топор?» Я, говорит, думала, меня парализует на этой постели. Вот я так думаю, что мы тогда очень долго смеялись. И вот у меня уже 14 лет как мужа нету, а я эту историю очень хорошо помню. И говорю, что лучше, если какой друг будет, лучше оставлять его при себе, не отправлять его куда-нибудь, а то как бы не зарубили. Ну, вообще вот чувствуется по историям, по вашей жизни, вы человек-оптимист. Да. Вот напоследок нашим телезрителям какое-нибудь такое, знаете, позитивное пожелание скажите, пожалуйста. Позитивное пожелание. Я, судя по своим знакомым, по своим подругам, по своим... Вот кто ко мне приходит в кассу, людям, первый вопрос: пенсионерам скидка есть? Какой бы... Вот даже пусть за 100 рублей будет спектакль, все равно первый вопрос: есть ли скидка? Я понимаю, дорогие мои люди, у многих не хватает денег, у многих большие проблемы, у кого-то кредит, у кого-то... Да надо, знаете, это все оставлять на задний план. И приходите к нам на спектакли. У нас бывают такие хорошие спектакли, смешные. Бывают другие мероприятия. Недавно у нас хорошее мероприятие прошло. Это было день рождения нашего микрорайона, вот этого вот, в котором находится вот наш театр. Это же было так весело, это же песни, танцы, игры. И заметьте, бесплатно. Бесплатно, конечно, именно бесплатно. Тут батуты были, конечно, платно, вот. Но просто отдохнуть, просто послушать музыку, просто сыграть даже в этот паровозик. Ну, хоть чем-то отвлекитесь. Не надо думать все время постоянно деньги, там, кредиты там или еще чего. Но ведь надо немножко хоть взять что-то хорошее. А люди с Карболита, у вас есть 17-й автобус, сели и доехали сюда. И это уже не так и далеко, это только кажется, что очень далеко. И отовсюду можно до нас добраться. Вот сейчас у нас практически все в отпуске, но у нас будет сентябрь, и опять у нас начнутся мероприятия, концерты, спектакли. Пожалуйста, не забывайте, приходите, хоть немножко отвлекитесь от своих дел домашних. Я так думаю, что надо иной раз немножко себя, как сказать, проветрить, что ли, получить зарядку. Всем телезрителям, что сегодня гостем нашей программы была актриса Народного театра Галина Храпова. Ну что ж, встретимся с вами уже через месяц в новой программе и с новым собеседником.